Волшебная водица. Сказка. Жили-были муж с женой. Когда они были молодые, жили они хорошо, дружно, никогда не ссорились. Приближалась старость, и стали они чаще и чаще спорить друг с другом. Старик скажет старухе слово, она ему 2, он ей 2, она ему 5, он 5, а она 10. И такая ссора начиналась между ними, что хоть из избы убегай. А разбираться начнут, никто не виноват. «Что это мы с тобой, старуха, а?» — скажет старик. Да ты все старый, ты. «Я? А не ты ли со своим длинным языком?» Не я, а ты. «Ты, а не я!» И снова ссора начинается. Вот стала старуха думать, что делать, как быть, как жить со стариком дальше. Пошла она к соседке и рассказала ей про свою беду. Соседка и говорит: Я могу помочь твоему горю. Есть у меня волшебная водица. Как старик твой начнет кричать, ты возьми в рот немного этой водицы. Но смотри, не проглоти ее, а держи во рту, пока он не успокоится. И все будет хорошо. И дала она старухе воды в бутылочке. Старуха поблагодарила и пошла домой. Только она вошла в дом, а старик сразу начал кричать: «Ты где была? Что делала? Да она уже пора самовар ставить, чай пить, а тебе нет!» Хотела старуха ответить ему, но вспомнила про совет. Взяла в рот воды из бутылочки и стала во рту держать. А старик видит, что старуха не отвечает, и сам замолчал. Обрадовалась старуха. Видно, эта водица действительно волшебная. Спрятала она бутылочку с водицей и села за вязание. «Чего ты там возишься?» — закричал старик. «Где мне хоть бы пару чулок успел мне связать?» Старуха хотела ему и в этот раз ответить, но опять вспомнила совет и снова взяла в рот водицу. Видит старик, что старуха ни словечко не отвечает ему. Удивился, устыдился и замолчал. И с тех пор перестали они ссориться и стали жить, как в молодые годы, стали снова любить друг друга и беречь. Может, и вам волшебная водица пригодится.